Нас вразив той біль, той крик душі, ті пережиті почуття, якими говорять документи, спогади, сторінки підручників кожу. Вертушку зняли прямо на глазах. І безполезна. Перейти назад. Афганистан, вновь грузится тюльпан. Мх, как война глупа, Афганистан. М -м -м, не виноват Коран, что это был обман, Афганистан. Війна назавжди залишить кривавий слід в серцях воїнів-інтернаціоналістів. На згадку про службу кожен з них взяв з собою пригорщу афганської землі, землі окропленої потом, землі окропленої слізьми болю, землі окропленої кров'ю, землі, яка назавжди забрала в них багатьох побратимів. Згадаємо поіменно. тих земляків, які загинули на полях Афганської війни. Ми, щоб зберегти історію, клянемось. Клянемось. досліджувати і далі сторінки своєї рідної України. Ми довго будемо пам'ятати і, і вам, вам забути, забути не дамо. Слишиш, друг, стучатка льоса, чорти лішніє вопроси. Для чого в конце концов нам дана? Я пострижен, выбрит гладко, а путь ужин на парадка. Для меня сегодня кончилась война. За окном снега без края, посмотри, земля родная Нас встречает крепкой русской зимой. Раскрывай-ка чемоданы, расставляй на стол стаканы. Из Афгана едут мальчики домой. Нас несет попутный ветер, завтра дома всех нас встретят. Скорый поезд мчит зеленой стрелой. Там в поселке милом самом ждет меня два года мама, ждет, когда же я вернусь с войны домой. Помним мины на бетонке, Карабаны и зеленки, и разбитые машины у дорог. Зубеченные души Погоди, браток, послушай Шли по тропам Под собой не чуя ног Как свинец песка глотали Не за медали. Для кого была нужна Эта война А друзья, что грузом двести Уплывали в поднебесье Их негровью Оплатила счет страна Нас несет попутный ветер когда дома всех нас встретят Скорый поезд зеленой стрелой Там в поселке милом самом Ждет меня два года. мама Ждет, когда же я вернусь с войны домой Остановка! Что ж простимся, растирая снегом лица То ли боль защитлив сердце, то ли мороз Земля родная дышит, ведь не каждый, кто услышит Не стыдись, братан, скупых горячих слез Зарастут рубцы и шрамы, время нам залечить раны И судьба тому, кто целый и живой Эту длинную дорогу мы протопали, ей-богу Из Афгана едут мальчики домой Нас несет попутный ветер, завтра дома всех нас встретят. Скорый поезд мчит зеленой стрелой. Там в поселке милым Самом ждет меня погода, мама. Ждет, когда же я вернусь с войны домой. Нас несет попутный ветер, завтра дома всех нас встретят. Скорый поезд мчит зеленой стрелой. Всем кимилом самым, ждет меня два года мама, Ждет, когда же я вернусь своей мировой.